Привет. Здравствуйте, дорогие подписчики и зрители моего канала. Вот как мы обещали с Сашкой, хотим показать нашу палатку от фирмы «Берег», которую мы купили. Вот так. Также они в знак благодарности нам прислали 2 раскладушки плюс столик. Все это мы хотим показать. Не знаю, какой получится обзор, но так как вы все просили, покажи палатку, я покажу. Сейчас мы ее разберем, поставим, ну а потом все остальное. Так, сына. Ага. Так, убираю в сторону, Саша. Туда. Так, Саша, держи ее. Сейчас и здесь отстегнем. На. Вот эти отнеси тоже туда. Свет, надо приближать. Так. Все? Держи, Саша, держи это. Сейчас. У нас-то есть такая палатка кубоид. Только что она одноместная. Саша, держи вот здесь. Вот это держи. Сейчас мне ее раздвину. Хорошо держи. Сейчас ее раздвину. Во! Все. Классно. Так, теперь, Саша, держи вон там. Блин, ветер сильный, не знаю, блин. Как бы не сосной. Теперь надо бока раздвигать. Вот, один бок. Второй бок. Держи, Саш. На эту сторону иди, Саш. На эту. Вот за это держи. Держи, Саш. Тяни. Молодец, тяни. Держи. Так, сейчас же так же тяну. Саша, держи. Тяни, Саша. Смотри, тяни. Сын, иди сюда. Держи вот эту, тяни. Все. Это мы раскрыли. Теперь надо вход найти. Вот в этом вход наш. Сейчас я залезу. Тут 2 москитные сетки. Все, Саш, я полез. Вот здесь. Давай по сверху. Оба. Есть. Все, есть. Вот она, наша палатка стоит. Сейчас мы поправим. Вот так вот. Саша, поправляй давай вот эти все вот так вытаскивай. Везде. Ага. Ну все, палатку мы поставили. Не стали натягивать, конечно. Это обзор у меня краткий. Зачем? Ну и так понятно, чтобы оно не захлопнулось вот так. Вот. Ее надо натягивать. Также вниз вот он есть петельки. Вот. Тоже натягиваешь. Так, ну теперь хотим показать, как мы. Вот. Одна есть. 5 слоев здесь. Смотрите. Вот мы ее скручиваем. Да, что? Ага, Первый слой. Вот. Что мне нравится в этой палатке, вообще, я как ее увидел, что выпустили. Все. Вот он, второй слой. Видите? Прозрачный. Это чтобы зимой. Летом его можно также скрутить, убрать. Так, вот она открывается. Москитная сетка одна. Ты приблизилась? Да. Вот. 4. Одна москитная сетка. 4-й слой. Да, 4-й слой это уже. Поправили, Сашка.
Пятый. Вот он, пятый, вторая москитка. Двойная защита от, как орбит. Вот. И вот она, Седьмая. третья. Это, смотри, раз, два, две москитки. Плюс. И плюс две добавочных платы. Я ее прячу вовнутрь. Вот. Чтобы она не мешала. Например, мне зимой надо. Вот раз. Все. Видите, как классно? Надо, чтобы вентиляция была. Вот специальный стержень. Вот, все. Вентиляция. В нашем случае мы будем без вентиляции. Чтобы не заходил ветер, а то ветер еще поднимет палатку. Мы не прикрепили ее. Так, что у нас тут? Ну что, давай вторую. Сейчас я то же самое сделаю. Саша, держи палатку. Там не встань, держи, Саша. Блин, не знаю, как получится обзор. Ветер такой. Держи, держи. Там сбоку встань за машину. Ага. Молодец. Вообще-то можешь здесь стоять, Саша. Сейчас мы вторую откроем. Также одна. Вторая. Так. Вот, третья москит. Это, вторая москит. Все. Это прячем. Тут два отсека идет, как в оконной раме. Материал Оксфорд не продувается, не промокает ничего. И также второй, только белого цвета. Вот я туда запустил. И все, Саш. Все. Также есть, смотрите, воздушное отверстие. Саша, закрывай. Вот. Видите? Тут тоже москитная сетка. Вот специальная палочка, ставишь ее. Приблизь сильнее сверху. Вот, видите, открыто. Для вентиляции. Все. Также с других сторон есть. Также я хочу показать, как можно сделать с нее тент. Давайте начнем сперва внешний обзор. Вон, поставил микрофон, чтобы был звук, а то ветер. Вот. Смотрите, как она делается. Саш, ты готовь эти трубки, готовь. Вот. Отстегиваем мы. Одну отстегнули. Также отстегиваем вторую. Все? Все. Также я иду на эту сторону. Раз, отстегнули. Отстегнули второй раз. Все? Так, теперь мы готовим. Держи, Саша. Трубки. Подожди, не тот и дал. Саш, дай другие. Без трубочек этих. Давай скорее, сына. Давай, малыш. Две штуки. Вот, видишь? Пока. На, держи. Одну мне оставь. Держи. И эту держи. Сейчас мы вставим сперва в трубочки наши титановый сплав. Не гнется ничего. О. Ну все, мы сделали по прутике. Саша, на, будешь подавать. Отстегнули здесь, отстегнули там. Смотрите, как она делается. Скотч. Вот она. Саш, давай одну. Так. Вот стоит одна. Так, ладно, давай вторую, Саш. Так, ставим вторую. Все. Так, сына. И теперь давай. Вот здесь специальные места есть. Так, вот, ставил. Блин, вытащил, стой, Саша. Во. Также здесь есть скотч. Скотч, говорю, липучка. Также ее пристегиваем. Все, давай вторую.
Микрофон этот. Все. Кстати, мы нашли, куда ставятся палочки. Вот Сашка подсказал. Я их просто ставил. А вот, оказывается, кармашки есть. Да, Саш? Да. Вот молодец. Ну и все, так же натягивается. И все нормально. Вот, также смотрите, как здесь классно. Вот, надо москитную сетку. Смотрите, здесь тоже москитная сетка есть. Ну, например, комаров много, мошки. Да, сын? Ага. Комаров, мошки много. Ой, Саша, держи ветер. Держи. Кушаешь, там столики стоят. Это от дождя. Вечерком раз, вот закрыл, смотрите. Все. Вот она, москитная сетка. Все. Не залезет ничего. Ни мошка, ничего. Давай, Саша, отстегивай. Что, сын? Дай. Нас скручивается. Захотел, скрутил. Вообще класс. Я как увидел эту палатку, что в берег выпустил. Там у них метр 165 вроде были. Или метр 85, но они маленькие. Потому что я высокого роста. Мне надо, чтобы 2 метра было по низу. 2,20 на 2,20. Чтобы раскладушки 2-метровые были. Я брал с таким расчетом, что в будущем куплю раскладушку. Ой, молодец, Сашка. Ну и все, вот сейчас вот поставили прутики. Да, сын? И стало уже держаться классно. Здесь стоят на липучках. Ну что, теперь покажем, как внутри, да, Саш? Давай. Сейчас покажем, как внутри. Вот у нас палатка, еще раз покажу. Какая? Окна открыты. Скажи, сын, классно. Вон Сашка машет. Ну-ка, Саш, помаши. В окно машет. Как я говорил, хотите поднять? Пожалуйста. Вот, поднял. И будет вентиляция. Толкай, сын, толкай. Толкай, все. Вот так вот. О! И вот вентиляция. Ладно, но мы не будем, потому что ветер поднимет. Все, на скотче приклеиваешь. Все классно. Также вот есть вентиляция. Все хорошо, одним словом. Тент наш. Классно. А вот теперь заходим мы вовнутрь. Да, сына? Классно, палатки. Все классно? Да. Вот у нас москитка, вот она какая мелкая. Вообще класс. Вот мы уже окна сделали. Вот. Заходим в другую комнату, смотрите. Вообще. Тоже сделали окно. Также у нас имеется, видите, под каждым мешочке. Хочешь, хоть что ложи. Удочки ложи, хоть что, червячков. Вот второй выход у нас. Также здесь, да, Саш? Ага. Пол пристегнут. Это вот одна комната у нас. Вот отдушина. Саша, открой отдушину. Сын, показывай. А папа снимать будет. Ага. Открывай. Кинь. Вот. Вот, видите, отдушина, да? Так вот раз. И на палочку. Сейчас Саша сделает, мой маленький. Все. Вот. Там сетка москитная. Только уже покрупнее. Да. Снаружи еще открываешь и все. Классно, да, Сан? Ага. Также вот здесь есть, смотрите. Вот. Надо мне закрыться. Например, легли спать, чтобы не мешал никто, не видел. Да? Нормально. Залез туда и сидишь. Также здесь можно ставить вторую печку.
Ну, чтобы тепло не выходило, например, если я вот с тентом осень поздняя, а там человек спать ему прохладно, он там печку зажгли, и это. Вот, закрылся вот так вот. Вот, смотрите. Вот. Вот сейчас я вам покажу, как она закроется. Вот и все, закрыт. Теперь опять открываем. Все это сматываем опять. И все, открыто. Ну, а если, к примеру, я хочу москитную сетку закрыть, сейчас я покажу. Вот, захотел я москитную сетку. Вот, пожалуйста. Так же раз. Все. Ни одна муха не прилетит, да? У нас же Алена с мамой мухи, да? Комаров не любят. Особенно Алена всех мух боится. Ага. Алена тем более всех боится. Вот так вот. Классно. Сейчас я ее сверну. И вот. И все на этом. Вот мне нравится что. Я говорю, самое главное, что мне понравилось в этом. Материал Оксфорд, сын, держи, чтобы ветром не унесло. Он не промокает, не продувается, ничего. Даже закрылся и будет тепло. Отдушину открыть. И вообще класс. Плюс двойная вот эта подушка. Это не как на других палатках, которые делают. Там Калафайдер, там Синтепон. Утепляют. Все. Переночевал зимой, хоть летом. Она потеет. Тяжелая такая становится. Потом начинает преть и запах прелости. Здесь же она отталкивает воду. Вода шариком. Тыр-тыр-тыр. Сколько мы зимой, да? Ага. Вообще классно. Также вот это отсек отстегивается. Не хочешь? Можешь этот отстегнуть. Также вот дно, летнее дно. Хочешь, со дном оставил. Вот здесь я рыбачить хочу, например. Или на земле сидеть. Вот просто. А там чисто спальня. Вот это все отстегивается. Вот смотрите. Оп. Все. Давай, Саша, вторую отстегивай. Давай. Только держи другую сторону. Держи рукой. Ага, давай. Отстегивай. Сыночка, давай. Все, хватит. Вот ее скрутил вот так вот. Смотрите. Вот все, пожалуйста, снег. Ставь столики или земля. И отдыхай. Туда залезь, пожалуйста. Ну все, Саш, давай опять застегиваем, Саш. Давай, папа. Вставай. Все? Да. Застегнули. Ну все, теперь я буду снимать. Так, одна, вторая. И будем показывать внутри уже. А то ветром качает, вы видели. Так, теперь эти снимаем. Вот, один пруд снял. Также еще один. Все, теперь бросаю ее. И также легко застегивать. Смотрите. Вот одна. О, классно, да? Раз, и все. Все. Также вот это дно тоже берешь и пристегиваешь. Смотрите. Как на куртке, говорит Саша. Все? Все классно. Ну-ка, Саш, туда встань. Я поправлю палатку. Все? Сын, как клево? Вот и клево. Также у нас сейчас
Сын, дай я сниму. Вот сюда, сын. Сань, не мешаешь же снимать. Вот. Смотрите, вот он выход у нас. Тот не буду, потому что оттуда ветер. 2 выхода. Вот. 1 раз. Вот. Ее скручиваешь также. Вот он раз соорудил. Вот 2-я москитка, смотрите. Вернее, 1-я москитка. Вот. Еще 1 москитка. Двойная защита, как в Орбит. Вот все. Вот, смотрите, к примеру, летом, да? Летом открыто, окна открыты. Раз, москитку одну закрыл. Так, до середины, и тут еще 1. Вот. Мало для двойной защиты. Так, кстати, не то. Вот, еще 1 москитка. Все. Это, чтобы не мешало, скрутил. Вот она. Раз. Саша, встань там, держи. Вот и все, но она не мешает. Также там снаружи. Вот, пожалуйста. Выйти хочешь? Тоже раз. Вот. 2. Все эти берешь в кучу, если хочешь, чтобы всегда открыта была. Вот. Скручиваешь. И делаешь. Подождите, вот это, которую снаружи, надо отдельно. Вот раз. Вот она, 2. Так, что тут? Ага. Вылезла. Все, вот выход. Ладно, пошли мы собирать раскладушки. Так, это столик, который нам подарили. Так. Сейчас его разложу быстренько и занесем. Во. Сашка палатку держит внутри. По порыву ветра мы же не прикрепили ее. Вот здесь специальное отверстие. Вот их и цепляешь. Чтоб... Ага, все, сделано. Так. Также здесь натягиваешь и 1. Все. Столик готов. Убираем его в сторону. Также мешочек под столик убираем в сторону. Теперь беру раскладушку. Мы вам уже показывали дома, как все это делается. Вот. Все быстро. Вот раз 1. Как приклад в автомате. 2. Все. Теперь беру. Тоже есть отверстия маленькие. Вот. Пропускает сквозь сквозь. Натягиваю. Есть. Теперь в 2 сторону. Точно так же, тем же макаром. И натягиваешь. Блин, я неправильно. Сейчас. Тут специально в одной больше, чтобы можно было рукой тянуть. Не той стороной одел. Тороплюсь, переживаю, волнуюсь. Обещал же вам снятие. Вот, смотрите сейчас. Все. Готово. Также сумку убираем в сторону. Вот она. Делаем еще 1.
Это тоже тем же макаром. Сейчас я сумку уберу, чтобы не мешалось. Так, во, как легко все это ставится. Все, микрофон. Так. Тоже не забыть бы длинным. Блин, на коленке становлюсь. Намочил коленки. Уже. Ага. Натягиваешь и... Все. Две дужки собраны. Все, теперь будем мы их заносить. Столики занес я. Вот сейчас. Там Сашка уже разместился. Ну что, сына? Пап, ну так классно. Тут хоть ешь, хоть спи. Да? Ага. Вот, комната наша. Вот, двухметровые раскладушки. Че, сына? Полежу. Полежишь ты. Окна открыты. Тепло, сын? Да. Тут даже без печки тепло. Столик, да, обалденный. Ага. Тут даже планшет положи, можно играться, да? Ага. Вечерами. Хоть ноутбук. Хоть ноутбук? Да. Ну ладно, сын. Ну что, теперь надо показать, как печку нашу, да? Давай. Печку, наверное, в этом отделе сделаем. Ну давай. Вот у нас дымоход для печки. Надо сейчас там открыть. И все. Будем печку ставить здесь. Вообще, Сашка, палатка вообще, блин. Плохо дочки нет, болеет. Она бы рада была. Двойной материал. Еще раз повторюсь. Оксфорд. Не промокает, не продувается, ничего. Вот она, воздушная подушка внутри, которая держит. Я слышал в форумах, что хвалят палатки. Но я бы никогда бы не взял, например, если бы у меня не было такой палатки куб, только однослойной. Однослойное тепло в ней. Ага. Фу, и вообще. Ладно, сейчас печку поставим. Зажигать не будем. Потом на рыбалках увидите. Вы еще не раз услышите про нее все плюсы. Ну, надеюсь, минусов не будет. Кроме шуток. Так, держи. О, ножки. Там ножки, ага, Саш, мы же дома разбирали. Вы вытаскивай ножки. Так, это у нас датчик. Вот. Его наверх, он есть кармашек специальный сверху. Корона цепляешь. И если угарный газ, он начинает пищать. Ну, это тоже потом на рыбалке вы это увидите. Нам сейчас надо показать, как палатка, как печка стоит в палатке. Так, ладно, все здесь? Все. А, тут еще, кстати, материал я принесу сейчас. Материал такой белый. Искра огнеупорный. Вдруг искры будут вылетать, чтобы не сожгло дно. Тоже стелится. Ну, сперва печку разберу. Забыла я принести, надо будет идти в машину за ней. Да давай, Саш, что ты? Да? Я думал, ты уже вытащил. Подавай по одной. Тяжело вообще. Так. Так, хорошо. Сейчас мы ножки поставим. Легко собирается. Внизу, так же как видите, чтобы не грелось дно, то тоже есть. Помимо материала, что стелится, еще и отражающие. Теплоотражающие. Давай сюда. Классно, да, Сашка? Я вообще нарадоваться не могу. Рад вообще. Все, собрано, смотрите. Все. Все, дымоход мы открыли, вот он. Сына, ну что? Давай вытаскивай, подавай мне. Давай. Плотно там. Давай. А, что? Ну, да любую вытаскивай. Давай. Одну, вторую, третью. Все, пока хватит, Саш. Хватит, пока. Да, давай, собираем. Еще давай.
собираем их, потому что вставляется отдельно она. Все? Нет, Саша, вот это надо ставить сперва. Сейчас его вот надо вот сюда, в дымоход, вставить трубу, а теперь уже стыкуешь с этой. Также выпрямляешь печку. Все? Все классно. Так, также давай снимаем, Саша, полпластинки снимаем. Полпластинки вытаскивай. Вот. Что там? Да вот сверху. Все? Ага, ложи. Вот, смотрите, она стеклянная. Вот стекло. Также здесь стекло. Сзади отражающий этот элемент есть, чтобы палатка не плавилась. Так, но мы этот картон не будем вытаскивать, который внутри. Зачем? Пусть стоит, все равно надо собирать. Мы зажигать не будем. Вот она. И главное, что хорошо, ее можно хоть в сторону ставить. Трубы гнутся. Видите, как гнутся? Вот, ходит. Вот она у нас стоит, к примеру. Также вот эти отражающие элементы. Если мы хотим варить, кушать, вот, можно вот так ее поставить. Видите, чтобы была ниже. Ставь кастрюльку, вари, что хочешь. Если не хотим, можно поставить выше, чтобы будет бортик. Например, кружку поставил, чтобы не выпадало, ничего такое вот. Вот так вот, раз, отражающий, да, сын? Ага. Ну, я показывать так не буду, зачем, по 100 раз одно и то же. Вот, здесь получается эффект, воздух гуляет. Здесь вот проходит и также с другой стороны ставишь. Помогай, вставляй ножки туда. Вот. И плюс, если мы захотим здесь ловить рыбу, сидеть слева-справа, чтобы не обжечься, не спалить куртку, вот мне, Сашке. Вставляй, Саш, вставляй. Вставил? Не лезет? Почему не лезет? Лезет, все. Просто не хочешь. Вот это зачем закрутил? Вот и не лезет. Так. Ну ясно, в общем. Все понятно. Также ложишь дрова, дымоход. Сейчас я принесу материал, постелим мы. Вот он материал, его два. Потому что вот дымоход, печку здесь можно ставить, может там. Он искробезопасный, он не горит. Как стекловолокно там специально. Вот он. Его надо стелить под печку. Чтобы вдруг, когда подкидываешь, искры, дрова же трескаются, чтобы не вылетали. А? Все? Так, давай, Саш, приподнимай. Да, давай, я подниму, а ты расстели. Давай. Вот, вот. Все. Вот. Все, у нас готово здесь. Можно две скамейки ставить, слева, справа. Отражающие есть, не дадут там плавиться скамейкам, что-нибудь. И также ловить рыбу. Хочешь дно, отстегни. В общем, классно. Что еще сказать? Вот отдушина тоже, смотрите. Здесь отдушина есть. Вон отдушина у Сашки. Все нормально. Вот такой у нас маленький обзор. Вот наша печка. Дымоход, труба. Потом надо ее закрыл. Ну как, Саш? Рад? Нормально. Вон отдушины наши. Вот здесь мы будем с Сашкой спать. Классно. Также вон есть выход еще один. Также Сашка говорит, я возьму, говорит, планшет ночью, если рыба клевать не будет. Будешь играть, да? Ага. Фу, классно. Ну вот так вот. Надеюсь, показали мы вам обзор. Такой, какой есть. Самое главное, что мне понравилось в ней, я вам скажу. У меня есть такая палатка. Вот этот цвет хаки защищает. Нас не видно будет в камышах, в кустах, в иве. Как классно. Плюс сам материал Оксфорд. Не пропускает ни воздух, ни воду. Ничего. А там еще второй слой, такой же, только белый. Получается воздушная подушка. И тепло будет. Тепло, я гарантию даю, будет тепло. Плюс вот сколько слоев, москитная сетка. Летом, хоть зимой, хоть вообще отдыхай. Также есть теплый пол. Теплый пол я не стал показывать. Потом, уже зимой я покажу. Его под палатку ложишь, также крепишь. Все, на растяжке. Извините, может ветер мешал, там в камеру шумело, я не знаю.
Ну, надеюсь, я вам показал обзор. Вон наша труба выглядывает, вон видите, труба. Все классно. Нравится палатка, сын? Да. Алена болеет, конечно, так бы она тоже тут бегала бы, радовалась. Извините, что мы сняли за огородом у тещи. Ну, потому что везде снег, весна уже, на льду вода. Не хотелось бы мочить ее лишний раз. Ну, а теперь уже встретимся на льду, когда мы с ночевкой. Когда будет печка гореть, я буду рыбу ловить. Хотим поехать на карася. Сейчас уже ближе к весне стал, говорит, карась поклевывать. Посмотрим, может поймаем что, да, сынок? Ага. Вообще классно, я так рад за этой палатки вообще. Особую благодарность хочу сказать также Полине Рожневой, которая нам выслала 2 раскладушки. Вернее, не она выслала, а фирма «Берег», но она способствовала этому. Вот. Спасибо большое. Также столик. Ну что еще сказать? Подписывайтесь на наш канал, не забывайте нажимать на колокольчик. Все, что знаю и умею я, будете знать, уметь вы. А также мой сын Сашки. До новых встреч. Пока.